вам покажу, что у меня есть. Вот сырок, рыбка, оливье. Это под шубой вот колбаска. Вот, смотри, хлебушек, яйца, тут разное чего. Вот, смотрите, рыбка соленая уже готова. Вот, пожалуйста, видишь, как поджарил. Ну, как все сделали. Так, вот тут фрукты много. Вот тут тоже, глянь, тоже фрукты. Вот это тут тортик. Вот он. Тут разное молоко, там банки стоят. Вот конфеты, вот, глянь, сколько у меня тут стоят всего. Угощаю всех, угощайте, берите, угощайте. Вот, пожалуйста, угощаю всех от души.